Иван Руславович, 1992 года рождения. Где служил? Какая часть? После мобилизации. После мобилизации, как бы, пришел, служил по три года, пришел домой, через полгода мобилизировали. Как бы. Где служил? Кем? Какое звание? После мобилизации, как бы, сначала мали дать мне взяла, с первого, как бы, техника была не в хорошем состоянии, как бы, может, как бы, и не получил. Мы сами как бы рота обеспечения материального. Как бы в тылу были. Ну, обеспечение там. А где, в каких городах был в Донецкой Народной или в народная Народной Ну, как бы с начала мобилизации сначала были как бы в нас отправили, как бы сказали, что вы как бы, там подучитесь, поняте, там про армию там. И на 45 соток как бы мобилизировали. И потом отправили вас домой. Сказали, что везут нас где-то на границу, как бы охраняют там спокойствие, чтобы было. Возили, возили и привезли в нас в Донецк. Как бы. А куда конкретно привезли? Ну, как бы новая Украинка поп попали. Ну, после новой Украинки там э, наш блокпост как бы разбили один. И, ну, это под Волновахой, который? Да, да. Это вот это, когда 51-е? Да, 4, то, 5, то есть вы служили в 51-й 51 бригаде? 51-й бригаде. Тогда нашего как бы, комбата там, нет, командира батальона убили еще где-то 19 человек. Подожди, там на Ваха погиб ну, командир батальона? Да. Потом был посту? Да. Наш третий батальон. Ну, потом нас отправили в Николаев. А где были потом, когда вернулись из Николаева? из Николаева. В даче там, там стояли, Не, не Николай, а когда сюда вернулись. где ну, были? Ну, были. Это Луганские, Горной Республики. потом что-то там и еще. Ну, как бы в Донецк уже привезли. Ну, последнее наше место, это зеркальное, как бы стояли ну, да, да, Зеркальный там где? Ну, как бы заброшенные коровники там были, мы там. По Да, да. Вот бы ну, просто не все знают название маленьких сел, как бы больше. Ну, там Нет. впереди завод был, как бы этот. Потом нас как бы разбомбили. Сначала боеприпасы подорвали. Мы где-то день в блиндажах сидели, чтобы мы там грады надо летали. Это вот, все разрывалось, как бы то есть склад боеприпасов взорвался, и вот это они урывался сутки. Ну где-то так. Где-то ну, mm -hmm. полсуток где-то так. Это какого числа было? 24 августа. Да, день, день. Не зависит. Комбри где-то уехала у нас. А мы стояли просто перед тем, как ну, нас разбомбили. Ну, говорили, что был коридор, типа, а нам этого никто не сказал, чтобы мы, типа, отступили. А потом, как бы нас разбомбили российские войска. А почему вы то российские? Ну, казали, что русские танки были даже. Семь солдатов пришли к нам, как бы в плен сдались. Там их накормили, как бы, и все. Ну тут, ну там, были ну, говорят, ну, было 10. Мне казали, что задняли, у них был как бы марш с Ростовской области, где-то там... Через Донецк, как бы, какой-то парад на парад ехали в Донецк, что-то такое. Наверное, как боеприпасы рвались, и, и какой снаряд попал от них, БМД шку походу. Там один тяжело раненый, один так раненый, где-то семь или восемь человек. Как относились местные жители, когда вот стояли вот здесь, в Донецкой Народной Республике и в Луганской Народной Республике? Ну, как бы нормально относились к ну. нам. Не было такого, что было плохо там, ну то вы видели разрушения, то что были? Нет, разрушений даже не видели, мы просто стояли как бы в тылу этого всего, не наблюдали. Мы... Просто смотри, мы... когда мы... войска не... украинские мы... наступали, там были бои и в тех районах угу. до этого, просто потом они наши войска отступили. К нам просто очень часто прилетали там, как бы эти ураганы падали возле нас. Он постоянно осколками зацеплял. Это как, ну, примерно когда это было? Ну, примерно числа 20-го месяца. То есть из... в августе. Да. Ну потом где-то 25-го начал бить намет по нам, где-то ближе к обеду. Он где-то часа три, наверное, бил. Потом как ботанки бы у нас приехали как бы... Большие как... потери были в вашей колонии, подразделений которые... У нас где-то там осталось человек, наверное, 300. И 300 человек оставалось. Ну, Не знаю, человек, наверное... Ну, может, где-то 40. Где -то такого, точно не знаю даже. Просто позвонили командирам и сказали держать оборону, как бы. А сами где-то... Ну... Не, а сколько было погибших, раненых? Примерно. Понимаешь, что может не знать. Примерно. Но ну, а перед этим, как мы, как мы уже как бы, уходили, ну, там собрали этот да, человек. Три или четыре убитых и там, несколько раненых повезли. Хочешь еще на войну? Ну, нет, слушай. Если тебя отпустят, допустим. Вот. Вернешься домой там, к своей невесте. И если призвать еще раз, ты едешь сюда еще раз? Я вот только за счастье пойду. Именно. А воевать я не хочу.